though it is more than I thought could exist. You move through the room like breathing was easy. What if I wanted to break, laugh it all off in your face? What would you do? Настроение хорошее, немного испортила погода, конечно, хотелось больше проехать по снегу, по льду. Мы провели много тестов на снегу и проехали гонку в Алексе, перед этим думали, что здесь будет такое же покрытие, оно, конечно, очень сильно отличается, но в любом случае настроение хорошее. Ну, дороги, как всегда, прибалтийские, быстрые, интересные, мне очень нравятся здесь дороги, все ровно, а по поводу скользкого посмотрим, как будет погода. Первые допы, тем более, об ночью, но в любом случае буду стараться ехать немедленно. Ну, думаю, где-то 5-6 было бы неплохо. Класс. Да, местами было максимум очень, вот особенно который 21 километр длинный вот этот доп, просто он сумасшедший этот доп, мне он очень понравился, он и быстрый, и медленный, и там все есть. Зрителей очень много, ну в Прибалтике всегда зрителей много, поэтому это не удивляет. Я сразу знал, что не буду его прыгать. Не, ну мы немного оторвались, но я проехал его аккуратно, и я понимал, что там точно не нужно ничего показывать. Второй день начался, первый доп мы проехали нормально, без проблем, а со второго допа у нас начались технические проблемы с машиной, и из-за этого много проиграли, ехали без редуктора два допа, почти там где-то 40 километров без редуктора проехали, и поэтому много потеряли. Yes, I am.
Когда уже поменяли, проблем никаких не было, она ехала нормально, просто мы уже видели, что нам нет смысла никуда быстро ехать. Или, ну, нас не догоняло, кто сзади ехал и кто был впереди, мы уже точно бы не догнали, потому что там большой разрыв получился из-за поломки. Да, чуть-чуть прыгнул, но так, не сильно. Можно сказать, поэтому не сильно расстроен, потому что есть скорость, я ехал быстро, действительно достойно ехал. Все даже очень удивлены, что, да, что мы по времени на допах ехали быстро, достойно. И обидно, конечно, что поломка, должны были быть на подиуме, но... Значит, не в этот раз. И просто в этот раз немного не повезло, но не повезло в гонках. Повезет в любви, значит.